География России, 8 класс. Моря России. Берега России омывает 12 морей, принадлежащих к бассейнам 3 океанов, и одно бесточное море Каспийского бассейна, которое является, в принципе, озером. То есть у нас 12 морей, которые принадлежат морям 3 океанов. Северного Ледовитого океана, Тихого океана и Атлантического океана. Теперь разберем каждый из них подробнее. Нужно запомнить некоторые рекорды, самые большие величины. Например, самое большое по площади море – это Берингово море. Самое маленькое по площади море России – это Азовское. Самое глубокое – Берингово море. Самое мелкое – Азовское море. Самое холодное – Восточное Сибирское море. Самое теплое – Черное море. Самое чистое – Чукотское море. Это основные рекорды морей. Их надо запомнить. Начнем изучение морей с изучения морей Северного Ледовитого океана. Их 6 штук. Это Баренцево, Белое, Карское, Восточно-Сибирское море, море Лаптевых и Чукотское море. Первое – это Баренцево. Площадь 1424 тысячи квадратных километров. Соленость около 35 промиллей. Тут обитает довольно-таки много живых организмов. Это единственное незамерзающее море России. Баренцево море на карте России. Вот оно. Второе море – Белое море. Свое название море получило от цвета белого снега и льдов, покрывающих его зимой. Площадь около 90 тысяч квадратных километров. Средняя глубина около 100 метров. Климат здесь довольно-таки суровый. Соленость от 24 до 34 промиллей. Зимой полностью покрывается льдом. Белое море на карте России. Вот оно примерно вот здесь находится у нас. Третье море – Карское море. Море шельфовое, относится к окраинным морям. Площадь 883 тысячи квадратных километров. Средняя глубина около 111 километров. Оно довольно-таки суровый климат здесь находится. Вот, много белых медведей здесь. Часто здесь туманы, штормы. Большая часть года покрыта льдами. Карское море на карте физической России. Вот оно вот здесь у нас располагается. Море Лаптевых. Долгое время ее называли Сибирским. Потом в честь путешественника-исследователя братьев Лаптевых назвали его таковым он сейчас является. Глубины здесь небольшие. Ну, довольно-таки большие, от 50 до 3385 метров глубина. Это самое суровое, можно сказать, море России. Море Лаптевых на физической карте России. Вот так она примерно в этом месте находится. Восточно-Сибирское море. Самое холодное море России. Большая часть года покрывается льдом. Восточно-Сибирское море на карте России. Еще раз напоминаю, это самое холодное море России. Последнее море
Северного Ледовитого океана это Чукотское море. Море окраинное, шельфовое. Она находится у нас прямо на границе с Соединенными Штатами Америки, то есть одну часть она омывает берега Аляски. Чукотское море на физической карте России. Вот здесь она располагается у нас. Дальше разбираем моря Атлантического океана. Их у нас 3 штуки. Это Балтийское море, Черное море и Азовское море. Балтийское море имеет площадь 386 тысяч квадратных километров, средняя глубина 71 метр, соленость от 6 до 8 промиллей, то есть не такая соленая вода. То есть именно в этом море прорывал у нас окно Великий Петр I. И там находится у нас город Санкт-Петербург. Балтийское море на физической карте России. Вот оно здесь находится у нас. И вот у нас город Санкт-Петербург вот здесь. Черное море. Самое теплое море России. Средняя глубина 1300 метров, то есть довольно-таки глубокое море. Черное море характеризуется тем, что на глубине более 200 метров вода сильно загрязнена сероводородом. То есть ничто там внизу, на дне этого Черного моря не обитает, только до глубины 200 метров. На дне из-за сероводорода накопленного там практически нет ничего живого. Черное море, вот оно здесь находится частично на физической карте России. Вот он здесь находится, то есть самое теплое море России. Третье и последнее море Атлантического океана – Азовское море. Древние греки называли его Меотийским болотом, а наши предки – Сурожским морем. Это самое мелководное море России. Средняя глубина 7,4 метров. В некоторых местах там можно просто пешком пройти. Находится он рядом с Черным морем. Вот это вот Азовское море. Здесь оно находится. Рядышком находится крупный город нашей страны – Ростовское море. Ростов-на-Дону, то есть. Моря Тихого океана. Их тоже 3 штуки. Это Охотское море, Японское море и Берингово море. Берингово море. Самое большое по площади море России. Средняя глубина примерно 1640 метров. Названо в честь великого путешественника, мореплавателя Витуса Беринга, под руководством которого было впервые и исследовано. На физической карте России данное море, Берингово море, находится вот в этом месте. То есть напоминаю, что это самое большое по площади море России. Охотское море. Море названо по реке Охота, которая в свою очередь происходит от ивентийского Акат, река. Климат здесь умеренный, довольно-таки прохладный. Чем знаменито вот Охотское море? Это огромными богатствами биологических ресурсов Охотского моря. Здесь очень много рыб, вот, кальмаров всяких, крабов водится в Охотском море. То есть богата она очень биологическими ресурсами. Охотское море. Вот оно здесь располагается на карте России. То есть очень богата она рыбой у нас. Последнее, 12-е море России – это Японское море. Море оно окраинное. Названо в честь потому, что она омывает берега Японии. Поэтому оно у нас и японское. Вот границы Японского моря. То есть вот
И вот здесь у нас находится Япония, острова, которые граничат как раз с этим морем. У нас с Японией есть вот спорная территория вот на этих островах, Курильские острова, а в Охотском море тоже идет спор у нас с ними.